Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Вкусную простую закуску можно приготовить из самых простых и доступных ингредиентов. Яйца, фаршированные редисом и зеленым луком. Это отличная закуска, которая подойдет на каждый день и можно еще подавать на праздничный стол. Давайте готовим! Отваренные яйца нужно очистить от скорлупы. Аккуратно разрежьте на две половины, отделите желток от белка. Разрезаем наполовину. Вот так аккуратно. Желток помещаем в отдельную емкость. Отделяем. так, чтобы внутри оставалось все целое. Желтки помещаем в глубокую посуду и размельчаем вилкой до однородности. Готово! Желтки получились до однородной массы. Оставляем пока что в сторону. Редиску помойте и обсушите. Нужно обрезать хвостики с двух сторон. У кого нету блендера, нарежьте ножом на маленькие кубики. А я сразу закидываю в блендер и измельчаю. Готово! Вот такой редис получается, мелко измельченный. Достаем отсюда нож вот так аккуратно и пока что в сторону. Зеленый лук вместе с укропом нужно хорошо промыть и нарезать мелко. Лук готов, теперь нужно смешать все ингредиенты. Высыпаем редис к желтку. Сюда же зелень. По вкусу приправьте специями. У меня здесь соль, сухой чеснок, перец черный молотый. Сюда же добавляем 2 столовые ложки майонеза. И перемешиваем. Кто не знает, как готовить домашний майонез, я вам оставлю подсказку справа вверху. Нужно это все хорошо перемешать и довести по вкусу. Готово! Посмотрите, какая получается однородная масса. Теперь нафаршируем яичные белки, приготовленной начинкой. Яйца нафаршированные нужно переложить на плоскую тарелку и подавать к столу. Готово. Еще можно для украшения мелко нарезать редис. Давайте пробовать. Вот такая получается закуска с редисом. Ну что, давайте пробовать. Так. М -м -м -м. Классно. по вкусу соль, специи идеально. Она такая получается свежая и легкая. Очень вкусная закуска. Гостям понравится. Обязательно готовьте. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайк. Мне будет очень приятно. Всем пока!